Продолжает наш эфир выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах. Растет число лесных пожаров в Якутии. По данным авиалесоохраны зафиксировано 15 очагов. Руководство Нерюнгринского района дало низкую оценку работе по санитарной очистке. С чем это связано и как изменить ситуацию? В Москве презентовали книгу-эпопею «9 жизней» писателя и журналиста из Якутии. А уже завтра в Якутске Алессандра Айрис встретится с читателями. Увеличивается число лесных пожаров в Якутии. По данным авиалесоохраны зафиксировано 15 очагов в 7 районах республики. Из них локализовано 2 природных пожара. Площадь, пройденная огнем с начала наблюдения, 14 800 гектаров. Борьбу с пожарами ведут 244 человека и 15 единиц техники. За сутки проинструктировано о мерах пожарной безопасности 175 человек. По информации МЧС России по региону, огонь в 10 километрах от населенных пунктов замечен в Усть-Алданском, Нюрбинском, Намском, Сунтарском и Горном районах. Тем временем ледоход на реках республики движется к своему логическому завершению. Обстановка спокойная, уровни воды на всех реках ниже критических отметок на 100 и более сантиметров. Активная фаза ледохода на реке Лени проходит по территории Жиганского и Булунского районов. В последнем движется лед и на реке Оленек. На реке Колыме лед продолжает движение по Среднеколымскому району. 26-27 мая ледоход достигнет Нижнеколымского района. В настоящее время наблюдения за реками ведут 3 оперативные группы МЧС, в том числе 2 воздушных судна. Ученые проведут исследование снежного барана, обитающего на Хараулахском хребте в Булунском районе республики. Хотят определить его как отдельный подвид. Об этом сообщает пресс-служба Минэкологии региона. Так, в августе стартует мониторинг численности животного. Его проведут 3 способами. Авиаучет с использованием самолета-амфибии, наземно и с применением 2 беспилотных аппаратов с фото-видеофиксацией. Кроме того, ученые исследуют ДНК особей из Хараулахского хребта. Все это войдет в первый этап работ научного изучения снежного барана. Итоги исследования послужат основой для развития охотничьего туризма в Якутии. Также в Булунском районе создана новая особо охраняемая природная территория республиканского значения. Учитывая большой вклад компании «Алроса» в ее организацию сохранения лено-оленекской популяции дикого северного оленя, новый ресурсный резерват получил название «Алроса Ренджифер Чекановский». Данная территория позволит сохранить основные места литовки маточного поголовья лено-оленекской популяции дикого северного оленя в период интенсивного развития промышленности в данном природном регионе. Отметим, что в пределах территории резервата концентрируется основное маточное поголовье данной популяции оленей. Это почти 90%. На строительство туристических домов в Якутии предприниматели смогут получить субсидии до 1 миллиона рублей. Как пояснила министр предпринимательства региона Ирина Высоких, эта мера поддержки новая. В этом году министерство будет субсидировать строительство туристических домиков до 1 миллиона рублей с 30% софинансированием, то есть бизнес может получить практически до 700 тысяч рублей в виде субсидий. Кроме этого, в этом году предприниматели из районов снова смогут воспользоваться субсидиями для разработки проектно-сметной документации туристических проектов. В республиканской офтальмологии Якутска начали практиковать новое направление хирургии. Оно позволит выполнять сложнейшие операции на сетчатке и стекловидном теле глаза. С последними словом в медицине познакомился Алексей Лукьяненко. В целом витреоретинальная хирургия у нас в Якутии развивается довольно давно, но благодаря данному аппарату новейшего поколения ЕВА теперь может выполнять сложнейшие операции на сетчатку глаза с максимальной точностью. Говоря иными словами, теперь все проблемные вопросы офтальмологического характера можно решить с максимальной точностью, оперативно, безопасно. И самое главное, что данный аппарат ЕВА, он удобен как для самих пациентов, так и для врачей. Для нас, для хирургов, очень приятно работать. Это более безопасная, комфортная работа и максимальный уровень контроля во время операции и минимализация осложнений. Методики данной хирургии также применяются и при тяжелых травмах и ранениях глаз. Они высокотехнологичны, деликатны и хорошо переносятся пациентами всех возрастных групп. Значит, этот аппарат на сегодняшний день является самым уникальным в мире.
Он не имеет аналогов. Произведен он в Нидерландах, то есть это европейская компания DOR, которая занимается именно этими системами. Мы можем выполнять высокотехнологичные операции на всех отрезках глаза, как передний, так и задний, и сводим к минимуму какие-то осложнения послеоперационные. Операция длится от 20 минут до нескольких часов в зависимости от диагноза. Малоинвазивный характер хирургических вмешательств минимизирует возможные риски и осложнения и позволяет значительно сократить сроки реабилитации. В общей сложности пациент проводит в клинике всего день. Прохожу лечение, у меня язва роговицы. Лечение идет нормально, начинается уже улучшение. Как рассказал главврач Иван Луцкан, на этом новшества в больнице не заканчиваются. Впереди еще много планов, в том числе революционных. Ну и самое главное, что мы планируем, это, наверное, будет революционное решение, которое мы сейчас совместно с Минздравом пытаемся реализовать. Это чтобы пациенты с катарактой не выезжали с своих районов. Система ЕВА стоит совсем недешево – 10 миллионов рублей. Зато благодаря ей значительно увеличится скорость проведения операций. Удалить катаракту теперь можно за 5-7 минут. А чтобы исправить отслоение сетчатки, нужно около часа вместо 2. Алексей Лукьяненко, Григорий Охлопков, Якутск. Руководство Нерюнгринского района дало низкую оценку работе муниципалитетов и управляющих компаний по санитарной очистке. Напомним, двухмесячник по саночистке в районе начался еще 10 апреля. С чем это связано и как изменить ситуацию, узнала Екатерина Павлова. Глава района провел личный осмотр территории города и поселений. Сегодня они находятся в ужасном санитарном состоянии. На требование усилить работу по уборке особого рвения со стороны большинства так и не последовало. Одни ссылаются на нехватку времени, другие – на плохую погоду. Давайте начнем, кажется, с своего места, где вы. Я вас очень прошу вот выйти территорию убрать. Итак, я сейчас не пойду, всех проеду и попрошу выйти вот убрать. Лично попрошу. Я согласна, хоть сегодня. Сделайте, пожалуйста. Сделаю 5 минут. Спасибо вам. Между тем, на субботники выходят самые ответственные предприятия и организации. К акции подключаются и отдельные жители района, проявив личную инициативу. До завершения двухмесячника осталось 2 недели. Время уговоров и предупреждений заканчивается. Сейчас будем рассматривать вопрос о возбуждении административных дел по административным правонарушениям таким предприятиям. Я считаю, такие методы позволят нам качественно поправить всю работу по санитарной очистке. Ну и, конечно, я, пользуясь случаем, обращаюсь к жителям поселения нашего района. Прошу помочь выйти и помочь провести субботники, как это было раньше. От души помочь своим поселкам, своим селам, своим городам, для того, чтобы они стали по-настоящему комфортными. Выйти на субботник вместе – традиция старая и очень правильная. Она имеет не столько гигиенический, сколько воспитательный характер. Поэтому, наверное, стоит пожелать, чтобы эта традиция множилась и крепла, обрастала новыми сторонниками. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. В Москве презентовали книгу-эпопею «9 жизней» писателя и журналиста из Якутии Александры Киселевой. Она автор 7 изданий, предназначенных для детской аудитории, изданных тиражом более 11 тысяч экземпляров. Новая книга выпускницы отделения журналистики ЕГУ под творческим псевдонимом Алессандра Айри состоит из 9 частей. Заключительный эпизод книги будет посвящен Якутии. Книга издана российской издательской компанией «Эксмо». Кроме того, по мотивам книги «9 жизней» пройдут съемки киносериала в стиле «Игры престолов», а также будет выпущена компьютерная игра. Встреча Алессандры Айри с якутскими читателями и презентация книжной новинки в жанре эзотерический роман состоится завтра в городе Якутске. 9-я книга, самая основная, это как раз таки про Якутию. Современная жизнь с глубиной таинства, и об этом лучше будет прочитать или посмотреть в сериале. Вообще, изначально эта книга пишется под сценарий, поэтому, когда вы будете ее читать, когда вы уже будете держать эту книгу на руках, когда вы ее откроете, начнете знакомиться, вы будете смотреть это целый фильм перед собой. То есть не просто книга, а целый фильм. Тема сложная, но она интересная. Всегда людям было интересно познать таинство себя, таинство своей души. Часто задают вопрос: интересно, сколько моей душе лет? Да, почему именно этого я боюсь? Или бывает, происходят какие-то эффекты дежавю, как будто бы все это было из прошлой жизни. И когда соприкасаешься более глубоко и детальнее с этим моментом, то прослеживается определенный сюжет.
Всемирный день видеоигр отметили накануне. За 49 лет с момента выхода первой приставки изменились не только консоли, но и наполнение игр. Чем сегодня увлечены геймеры и можно ли получить дополнительные знания от такого занятия, выясняли наши коллеги. Серый, заходи на кухню, он на кухне. Сейчас зайду. В виртуальном мире заходят на кухню, в реальном сидят в комнате за компьютером. Два Сергея, два друга пытаются пройти очередную миссию без потерь. Забывая о реальности, они играют долгое время. Видеоиграми парни увлекаются уже 10 лет. 6 лет назад приобрели себе мощные компьютеры, мышки и клавиатуры. Следят и за новинками в игровом мире. Игры дают нам адреналин, которого так не хватает в жизни. Адреналина, видимо, не хватало и канадскому инженеру Джозефу Кейтсу. Он создал первую видеоигру в 1950-м. 4-метровую машину поместили всем известную крестики-нолики. Вероника, давай зафиксируем позицию по Y. Да, давайте сделаем так. Вероника Деминская тоже любит видеоигры. Однако она не просто играет, а создает их. Учится этому на занятиях в одной из айхальских школ. На разработку одной игры уходит от недели до месяца. Будет ли заниматься этим после окончания школы, не знает. Изначально процесс создания игры был очень сложен, и это было нереально разобраться во всей ней. Но со временем я разобралась, и теперь это достаточно просто. Я строю железную дорогу. А этим юным айхальцам по большей части видеоигры помогают развиваться. Дети учатся программированию с помощью игры «Майнкрафт». Маленькие кубики позволяют моделировать целые миры и управлять действиями героев. Сам процесс происходит из блоков, создаем программы, запускаем на выполнение, и у нас получаются шикарные постройки. Разные дома, красивые парки, корабли, самолеты. Разные проекты дети создают. Фантазия у них шикарная, большая. Юным игрокам, которые пока не умеют быстро и уверенно печатать на клавиатуре, видеоигра предлагает более легкие и интересные способы обучения. Ребята, играя в мини-игры, познают компьютер, учатся и пространственному мышлению. Я очень люблю программирование. Если хоть одно занятие пропущу, то я расстроюсь. По подсчетам экспертов Национального исследовательского университета, более 2,5 миллиардов человек в мире играют в видеоигры. В России таких насчитали 65 миллионов. Средний возраст геймера в мире 34 года. В России 36 лет. Еще один интересный факт касается карьерных стремлений геймеров. 36% из них хотят связать с играми свою жизнь. Оксана Мезенцева, Екатерина Бабина, Дмитрий Храмкин. Телеканал «Алмазный край». К этому часу это все новости. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.